два э, очень древних инструмента, собственно, с которых вообще началась история музыки. То есть э, один из инструментов – это, цапалка на струна. Э, то есть э, называется этот инструмент гигли То есть переводится «бог» – это на английском как «лук», а это было прозвище э, ну, Музыкант 30-х годов, который впервые стал его использовать, так сказать, инструмент на сцене. Ну, собственно, история этого инструмента именно в таком виде началась в южных штатах Америки, ну, где, собственно, было рабов, много привезенных из Африки. Ну, как-то им нужно было вот да, то есть там доступа доступ к развлекательным инструментам у них не было, поэтому они делали сами. То есть, ну, как бы инструмент очень простой, то есть, вперед, там, любая палка, любая проволока, натягивается. Покажу вот вам, как это надо вот современный вариант. Инструмент, в принципе, только там позже уже придумали молоточки с клавиши. Мало прямо внутри тоже ну, такой и же и принцип работы. То есть струна и дерево, которое изо... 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 а, вот резонирует. Это... Ну, все, все постепенно. Значит. Есть металлическая струна, да? Здесь стоит вот катушечка. Это в данном случае я использовал катушечку от зарядки от мобильного телефона, от старой зарядки, поставил сюда магнитик. Ну, наверное, физика вас не стоит грузить. Сделана эта горлышко обычной бутылки. И сейчас нагреться ваше? Вот. Да. Идеально. Вот. Да. Я забыл сказать, что вот эту вот штуку использовали изначально грузовые музыканты. Америке, да, в Соединенных Штатах, вот, то есть считается, что как бы ну, афроамериканцы придумали плюс, и потом уже как бы белая культура его ну, позаимствовала. Вот. То есть инструменты такие, они серийно не выпускаются, обычно, ну, нет. Да, это вот ну, люди обычно сами себе их делают, но они типа, ну, Попробуем сейчас что-то Извлечь какой-то звук. одна и, собственно, что замыслали. Ну, это разметка просто молодых, кто может быть, вот знают. Кто хочет, может попробовать. Девчонки, а кто хочет попробовать? Настя, вперед. Настя хочет. Кто у нас играл на Маша, Маша,

Теперь я вам покажу еще один инструмент. Называю его что у него такое сделано. да. Же... У ну, не у него у него да. Сейчас попробуем. У него струна, там толщина. Да, у него толчечная струна, как вы видите. двух я Да, играет Играет, мне лучше палочкой. вот такой инструмент, по-русски это называется варган, тоже инструмент очень и очень древний, вот, значит, распространен, был, ну, ну, по сути, по всему миру, то есть и ранее на подобном инструменте и индейцы, и австралийские аборигены, то есть вот больше всего его даже сохранили народы, ну, сохранили традиции буду, на этом инструменте, которая то, что называется первобытный инструмент, в частности, там австралийцы, новозеландцы. Вот. Можно продемонстрировать продемонстрировал сыграл, немножко расскажу дальше, спрашивает, если что, если у вас какие-то вопросы есть. До христианской Руси с появлением ну, то есть, с насаждением из христианства когда ну, стали бороться с язычеством да, то есть всяческие вот традиции да после либо искоренялись либо там расстались уже с православием. инструмент он был как в наших краях можно сказать незаслуженно забыт, он сохранился только в карпатской руси которая Украины, там, в Словакии. Там как бы традиция не прекращалась, можно сказать. То есть там до сих пор традиции живут Да, да, да. вот Очень любил, кстати, да, вот играл первый еще на этом инструменте. У него тоже был такой инструмент. И Авраам вот Да, у него тоже был инструмент. А, значит, как формируется звук? Здесь есть такой вот язычок. Вот. В данном случае еще получается, мы как бы с этом не играли, мы его сжимаем полным вот зубам. И колебания через кости, собственно, через... Через они да, вот. Наша головная очередь да. на руках уходит резонатор. Резонатор дает звук, выдыхает. Да, ну, да. um, ну, вот, интерес, собственно, к этому инструменту такой массовый появился ну, как бы, относительно недавно, даже не стали так выпускаться, продаваться через интернет, можно купить. Это, наверное, связано с возрождением каких-то языческих культов в последнее время, то есть появлением новых религий, да, когда вот там да, вот в данном случае он был из металла, вообще он показывал там деревянные есть конструкции, есть. То есть любого металла делается? Да, совсем из любого. Что-то что все отпугивало а там. своих духов и там, да, способна была игра на инструменте, там определенные транс вести человека, ну и вот совершенно.

вообще началась история музыки. То есть, э, один из инструментов — это, это цапалка на струнах. Э, то есть, э, называется этот инструмент Гигли То есть, э, переводится это на английском как «боб», а Гигли это было прозвище э, ну, музыканта 30-х годов, который впервые стал его использовать, так сказать, инструмент на сцене. Ну, ну собственно, история этого инструмента именно в таком виде началась в Южных Штатах Америки, ну, где, было рабов, много привезенных из Африки. Ну, как-то ей нужно было вот, развлекаться, да, то есть там доступа к развлекательным инструментам у них не было, поэтому они делали сами. То есть, ну, как бы инструмент очень простой, то есть вперед там любая палка, любая проволока, натягивается. Покажу вам. На Это мы ну, ну, современный вариант.